Художній ліцей в Донецьку. Вітаю пані директор. Дуже приємно побачити тут такий гарний куточок Алигорської і робіт. Скажіть мені, будь ласка, пару слів, як ви почали організовувати його? Що вас привело до цього? І як ви по корпицях зібрали. Да, это действительно так. Э, идея э, пришла сама по себе, когда мы увидели необыкновенные работы подобных, которым нет в Донецке и вообще на Украине, то возникла такая идея узнать поглубже да, о тех людях, которые это делали, о самом искусстве. И как оказалось, что эти девять художников-монументалистов, которые 45 лет назад украшали здание вот этой новой, строящейся, современной на тот момент, очень такой продвинутой школы номер пять, они явились родоначальниками э, нового направления в искусстве, так называемого украинское монументальное мистецтво. Они стояли именно э, у джерел, к... джерел да, этого искусства, когда от плоской мозаики э, художники перешли к выпуклой мозаике, где каждый луч солнца отражался, и каждый камешек, вставленный в работу, нес свою смысловую нагрузку. И когда мы начали изучать глубже, очень поразила трагическая судьба этих людей, которые явились... Э, Родоначальникам этого искусства, которые работали здесь, и в каких они условиях работали, с каким энтузиазмом, сколько смысла, сколько э, идей, сколько патриотизма было вложено в идею самих этих работ. Но наша выставка это музейная экспозиция, то есть вот наш маленький мини-музейчик такой. Он посвящен не столько самим этим работам, которые это отдельная работа, это работа э, специалистов, это работа художников, э, искусствоведов и так далее. Мы целью своей поставили рассказать о людях, которые сделали, э, ну, вот, были э, бранденерни комітелу мистецтва, этого направления искусства и непосредственно здесь трудились в 65 в 1965 1966 году. Скажіть, будь ласка, от оце панно, яке я бачу, і воно небіжте. Це ваша ідея, я не зрозумів. Це колаж із тих робіт Зарецкого, художника, але да. горського. Значить, Віктор Зарецкий. Известный художник украинский, лауреат Шевченковской премии это муж Аллы Горской, которые они учились вместе у профессора Синицы, который тоже руководил этими работами вот здесь, этими мозаиками. И он был их наставником, он был их учителем. Впоследствии а после смерти Аллы мы? Горской. Виктор Азеревский создал еще ряд очень интересных работ. А вот эта композиция и вот эта центральная работа, это портрет Алгос э, Виктора Зецкого, работа эта носит название А мыштую червону калыну И, Но ну, мы позволили себе, значит, снизу, там где в оригинале вот эта надпись и лента находится, поднять наверх, тем самым символизируя, что э, вот Алла как бы передает вот этот девиз, этот розум к молодому поколению, детям, который учится в нашем учебном заведении, в нашем Донецком городском лицее Меркурий. И этими словами мы назвали всю эту экспозицию. И они очень символичны, они, так сказать, дают нам какой-то вот такой рывок и движение вперед. Очень приятно, что на открытие нашей музейной экспозиции 27 февраля 2009 года приехали художники. Три художника остались живых всего лишь из этих девяти человек. И достаточно они уже преклонного возраста, в частности, Каравай Александр Иванович, ему было 81 год. И это его работа. Это его работа, одна из лучших работ посвященных Алиборской. Она а такой... это его фотография. А это фотография, которая в честь 80-летия была выставлена э, в, укра... в украинском доме в Киеве. И э, вот его здесь чествуют, приветствуют, награждают в этом доме. О, И я вижу да? витраж. да так? Да, так, да да Тот да, витраж, который да, не сберегся, да. разбили в Киевском государственном университете. Вот так? я хочу сказать, что из этого витража, вот, кстати, да, я еще хочу вернуться к этой работе. Александр Иванович нам, когда приехал к нам на открытие музейной экспозиции, сказал, что когда он написал эту работу, то пришел. Виктор Зарецкий долго стоял у этой работы, смотрел, а потом так обнял его и говорит, да, Сашко, это была не а гетьман. И эти слова он уже на готовую работу поместил вот здесь вот. И запечатлилась эта фраза, сказанная Зарецким, на этой работе навсегда.